Привет, друзья! И это уже четвертое видео о том, как я вложил 1000 долларов в кэшфлоу и какие потоки я открываю. И вначале мы разберем самый популярный вопрос для новичков и не только: с чего идут выплаты. Итак, Cashflow – это проект, основанный на финансовой экосистеме, где участники могут зарабатывать разными способами. В основе системы лежит внутренняя валюта Ecurrants. Эта монета торгуется на бирже BlackBit, также поддерживается майнингом. Давайте поговорим о Ecurrents. У всех на уме что это внутренняя валюта, она ничем не поддерживается. Просто фантик. А кто-то из вас разбирался, почему вообще какая-либо криптовалюта чего-то стоит? Так вот, стоимость криптовалюты в первую очередь определяется ликвидностью. Что такое ликвидность? Простыми словами, чем легче и быстрее можно обменять товар на деньги, тем выше его ликвидность. Но как именно криптовалюта получает ликвидность и почему это так важно для проекта? На самом деле есть несколько ключевых факторов, которые делают криптовалюту ликвидной. И самый важный из них это популярность и спрос. То есть чем больше людей используют криптовалюту, тем легче найти покупателя и продавца. Биткоин когда-то стоил копейки, но когда им начали пользоваться миллионы, цена выросла до десятки тысяч долларов. Понимаем, да? Редкий товар сложно продать, если его никто не ищет. Но если спрос огромный, цена его, естественно, растет, и его можно легко реализовать. То же самое и с Икаренс. Чем больше людей вовлечено, тем больше его спрос, цена ну, и, естественно, поднимается его ликвидность. Вот вам еще один ответ на вопрос, почему Экаренс растет в цене. Давайте еще кратко поговорим, что такое ликвидность. То есть ликвидность есть централизованная и децентрализованная, так же, как и биржи, по сути. Централизованная – это там, где цена контролируется одним регулятором, либо крупными игроками это фонды, биржи, инвесторы, которые могут искусственно качать курс. К примеру, давайте возьмем монету Трампа. Да? Все знают, что Трамп выпустил свою монету. Трамп Coin называется. Так вот, сам Трамп еще не успел объявить о выходе его монеты, а уже какой-то инвестор вложил в этот токен 1,1 миллион долларов по цене 18 центов за одну монету. На биржу она выходит уже по 5 долларов, и до вечера эта монета стоит 74 доллара. То есть этот человек заработал колоссальные деньги. Вот это называется централизованная ликвидность, где несколько игроков, по сути, устанавливают цену криптовалюты. И как по мне, самая надежная ликвидность это децентрализованная, где цена криптовалюты регулируется рынком и количеством держателей. То есть, если владельцев миллион, то по сути они являются гарантом этой криптовалюты. То есть, не один человек, а Общество. И кэшфлоу идет по второму пути, увеличивая количество пользователей и каренс, создавая естественный спрос и тем самым повышая его ликвидность. Такая криптовалюта как эфир сначала тоже появилась на децентрализованных биржах и только потом ее признали крупнейшие платформы. А такая криптовалюта как Netcoin, почему смогла выйти на биржу? Кто не знает, что такое надкоин, это, по сути, предшественник хомяка, где нужно тапать по экрану и получать своего рода токены. А это произошло за счет большого количества держателей. Да? Миллионы людей тапали там по экрану, получали токены. Это создало ликвидность и повысило спрос. А биржи увидели интерес к этой монете и добавили ее в листинг. Вот, пожалуйста. Какой вывод? Чем больше развивается проект, тем выше цена. И если монета востребована, она становится ликвидной. А как мы знаем, любой поток в кэшфлоу мы не можем запустить без e тем самым повышается его спрос, а также развитие фонда увеличивает количество держателей этого e то есть количество участников количество людей, у которых есть эта криптовалюта. И дело в том, что если просто взять и создать какой-то там фонд, придумать какую-то там криптовалюту и попытаться ее как-то распространить, кому-то продать, думаю, с этого вряд ли что-то получится. Поэтому в Cashflow работает два финансовых ядра, где первое ядро это повышение ликвидности экаренс, и второе ядро это взаимопомощь участников фонда. Вот такой вот симбиоз выходит, друзья. Я даже слышал, что eCurrence через время будет дороже, чем биткоин. А вы как думаете, сможет ли eCurrence попасть в листинг и уложить на лопатки биткоин? Напишите, что вы думаете об этом в комментариях, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. А сейчас мы переходим в кабинет кэшфлоу. образом мы разобрались, что прибыль в кэшфлоу формируется за счет движения средств внутри системы и также повышения ликвидности и e currency Это не просто внутренний фантик, это часть стратегии этого проекта. Деньги любят движение, главное понимать, куда это движение ведет. Давайте же посмотрим движение денег в кабинете кэшфлоу. Итак, друзья, для тех, кто решится присоединиться к этому проекту, все ссылочки я оставил в описании. Также в первом моем видео подробно все рассказано, как регистрироваться, как связывать кабинеты с кошельками. Также у меня есть телеграм-канал, где есть телеграм-чат, где вы можете задать все свои вопросы, если у вас что-то не получается. Только не надо задавать вот эти вот вопросы, это все работает или не работает, или реально заработать, или нереально заработать. Я вам скажу так, что я знаю, лично знаю людей, которые в этом проекте уже два года и неплохо там зарабатывают. Но опять же таки, о чем мы говорили с вами в предыдущих видео, что не стоит заходить сюда на хайпе, нести свои последние трусы в ломбард, а рискуем теми деньгами, которые нам не жалко потерять. Итак, что же у нас в нашем кабинете? Как мы видим, e currency подрос, на старт flow тоже подрос. Давайте посмотрим покупку e currency. Зайдем в наш Money Storage и посмотрим, сколько стоит eCurrence сегодня. Так, на данный момент у нас eCurrence стоит 8 евро, 12 евро центов. Как мы помним, когда я только заходил в этот проект, я покупал eCurrence по 5 евро, по 5,85, по-моему, ну почти по 6 евро. Сейчас он стоит уже 8 евро. Что у нас по потокам? А, самое главное, не Забываем нажимать кнопочки Насчитать награждение. Сейчас мне насчитывают, как мы помним, по 54,5 евро каждый день. Теперь я их снимаю в копилку. Вот. И в э, данный момент у меня все равно сейчас не хватает на то, чтобы запустить новый поток, который я хочу, на 400 евро. Как мы видим, с открытия моего первого потока уже прошло 23 дня. Я думаю, что в следующем видео я сниму итоги своего месячного пребывания в этом проекте. На данный момент, как мы видим, у меня открыто 5 потоков. Один поток Super Fast Flow я уже закрыл, который длится 15 дней. И теперь я собираю на новый поток в 400 евро. В данный момент у меня сейчас не хватает, чтобы его запустить. Ну, я это сделаю завтра или послезавтра. И уже в следующем видео мы подведем итоги, что я мог заработать со своих 900 евро за месяц. Также в планах у меня снять видео про биржу Blackbit, где торгуется и как это там все происходит. И как происходит, собственно, его майнинг. И на этом, друзья, я заканчиваю сегодняшнее свое видео. Если вам что-то не ясно, пишите в чат Телеграма. Если хотите поделиться своим мнением, оставляйте комментарии под видео, ставьте лайк. Подписывайтесь на канал. До новых встреч.